Приветствую, привет, мои хорошие! Сегодняшний день, 33-й, я посвящаю дамам, которые подписаны на прекрасного Байк Фристайла. Вот и моя дама пришла. Что-то утворила у меня непогода. Но самое главное, погода внутри. Белые розы, беззащитны шипы. Что с ними сделал? А теперь загадка. Ставь на паузу и расскажи мне, кто из них левша.